Здравствуйте! Я представляю креативную группу Севроботс. Мы занимаемся робототехникой, создание компании, которые составит мировую конкуренцию на рынке. Здесь приведены промышленные роботы, которые были созданы с 2010 по 2012 год. Это более 1 миллиона роботов. Из-за старения населения придется внедрять все равно роботов, работать потому, что будет некому. Из-за населения Японии 3,5 миллионов это все будет приходиться на роботов в ближайшее время. В России в 90-е годы все это, когда разваливалось, технопарк роботов просто был уничтожен и массовое производство у нас отсутствует как таковое. Здесь приведена доля России по сравнению со всем миром. Мы занимаем очень малое количество робототехники, у нас ее в принципе нету, и роботы массу у нас не производят. Наша целевая аудитория – это различные производственные и обслуживающие компании, медицинская сфера, образовательные учреждения и спасательные охранные организации. Наши проекты и прототипы на сегодняшний день. А вот Tron. Эм, исследовательская платформа, которая исследуется в Framework. И так, э, это ASR 12 э, Социальный робот, работающий над летом ПО с кодом Linux ROS, работающий по методу навигации слэп. Это вот проект Квадролет, который хотим тоже запустить и создать его. На четырех бесколлекторных любителей с оборотами более 5000 оборотов, с навигацией и с компьютером. Создание облака, в котором будут происходить все вычисления, будет собираться вся информация, и робот будет напрямую через интернет иметь связь с этим облаком. А, то есть получается можно будет использовать простенькое железо в роботе, а все остальные, все информация будет храниться в облаке и все это там будет обрабатываться. А, создание универсального робоконтроллера. А вот рука была напечатана на 3D-принтере, тоже наш проект напечатан на базе Fablaba, на их 3D-принтерах. Это вот система, которая используется у нас в ISR-12 на данный момент. А полностью у него управление происходит на английском языке, на русском аналога пока нет использование это производственно готовых модулей управления контроллеров для использования в различных сферах промышленности, прокатных линиях и станках чипов. Производство системного программного обеспечения для компьютеров, роботов и мобильных устройств будет осуществляться управление как раз с компьютеров всем этим контроллерами. Создание универсальной графической оболочки для управления и программированием как раз этих роботов. Основные проблемы – это срок реализации проекта более 5 лет, от 5 и выше. И для реализации проекта требуется инвестиция в размере 13 миллионов рублей. Спасибо за внимание. Есть вопросы? А нужен маркетолог, 3D-дизайнер и программист для создания ПО. А роботы планируете делать разнонаправленные или по специализации? Понимаете? Разные, в зависимости от того, что нужно будет. Ну, вообще, создание И главное, главное — это у нас универсальные платформы, которые потом можно будет внедрять на различных роботов. А деньги как зарабатывать будете? Ну, они окупятся потом. Продавать потом. роботов или услуги какие-то оказываются? Нет, как раз самих роботов. Какой а, какой смотрите? Смотрите. а у нас вот ISR как раз 12 создан, он сейчас, а, ну, более-менее можно его уже показать будет. На сайте Секлова.ру можно посмотреть прототипы, которые уже реализованы. Они с видео выкладываются и так далее, то есть все это можно посмотреть. Там и он как раз вот трон с манипулятором действия уже. Я видел у них прототип. Ходишь, что то ему говоришь, он понимает, что ты ему говоришь, и чего-то отвечает. <с <с он распознает тебя, то есть он бегает за тобой, тебя ищет, еще что-то делает. Да, он запоминает тебя, и есть следование за человеком. То есть, он отходишь, то от он к тебе подъезжает. Спасибо.